Недавно Министерство иностранных дел Литовской Республики поддержало заявление Европейского Союза, призвавшего власти Сирии пересмотреть признание независимости Абхазии. И тем самым Запад пытается влиять на решения суверенных стран, и в центре внимания сегодня оказалась Сирия. Почему до сих пор коллективный Запад болезненно воспринимает независимость Абхазии? И какие шаги предпринимает, чтобы другие страны, которые признали Абхазию, пересмотрели свое решение? Это программа «По сути», где говорим о важных событиях в стране и мире. Казалось бы, где Литва, где Брюссель, а где суверенный Дамаск? Но в западных коридорах власти, похоже, забыли о базовых правилах дипломатии и пытаются навязать другим свои правила игры. В конце 2024 года в Сирии произошла смена власти, и в некоторых политических и медийных кругах Грузии возникли надежды, что с помощью Запада новая власть отнесется по-другому в плане признания Абхазии и Южной Осетии. И по этому поводу в Грузии развернулась информационная пропагандистская кампания. Они рассчитывали, что все-таки с помощью Запада новая власть в Сирии пойдет на сделку с Западом. Мы и ранее, как я уже сказал, встречались с подобными попытками. Не секрет, что руководство Грузии после той общественно-политической трансформации, которую пережила Сирийская Арабская Республика в конце 2024 года, уже предпринимали настойчивые попытки повлиять на позицию сирийской стороны. Действовали и через европейские структуры, а также были попытки через руководство Турции добиться желаемого результата. Как мы знаем, ничто из перечисленного не увенчалось успехом. Более того, события начали разворачиваться по-другому. В прошлом году сирийская власть приняла официальную делегацию из Абхазии, где было подчеркнуто, что внешнеполитический курс по отношению к Абхазии не изменится. Признание государственной независимости остается. Это говорит о том, что Дамаск проводит действительно подлинную политику, которую не приемлет коллективный Запад. По сути, Запад усиливает дипломатическое давление с целью загнать Абхазию в новую международную изоляцию. При этом логика их действий предельно ясна. Брюссель и его партнеры жестко ставят перед сирийскими властями ультиматум. Если они хотят строить нормальные отношения с Западом, с Европой, они должны пересмотреть признание независимости Абхазии. Под лозунгом отмены наследия режима Асада скрывается банальный шантаж. Западные страны предпринимают попытки к тому, чтобы обменять экономическую выгоду на геополитическую лояльность. При этом Запад обнажил свою новую проблему – неспособность вести диалог на равных. Нынешним лидерам Запада не нужны партнеры, им нужны исполнители. Я вообще хочу напомнить европейским чиновникам о том, что в международном праве существует такое понятие, как непрерывность государства. Признание акта государственного суверенитета, установление дипломатических отношений – это целиком и полностью прерогатива государства, а не отдельных личностей или какой-либо политической силы. И этот принцип в полной мере на сегодняшний день, подчеркиваю, выдерживает сегодняшнее современное руководство Сирийской Арабской Республики. Мы приветствуем такие подходы, как я уже сказал. Наше сотрудничество нацелено только на созидание, на развитие взаимных отношений, на расширение гуманитарных, культурных и экономических контактов, то, что служит процветанию, развитию, устойчивым связям между народами двух стран и между нашими государствами. Попытка навязать Дамаску пересмотр признания независимости Абхазии – это не защита международного права. Это превратит внешнюю политику суверенных стран в филиал брюссельской канцелярии. Абхазия при содействии России будет укреплять международные связи, и никакие критические посты и информационные вбросы не помогут остановить этот процесс. Это была программа «По сути». Увидимся через неделю.